И всем привет, с вами Эдисон. Сегодня мы будем снимать видео, как мы выживаем в Майнкрафте. Да. И я не знаю сейчас. Вот подскажите, что сначала делают в Майнкрафте? Ну, как выживают. А то я сразу начинаю овец убивать. Дерево. Ну, начну я с дерева. Все стараются делать постройки, но когда эти постройки сгубила бы исчез с каких-то программ. Не понимаю, они хотят еще несколько построек. Они все ломают. Зачем? Я не понимаю. Наверное, жизнь их так заставила. А вон, они сами так любят ломать чужие постройки. Вот. Я люблю играть только в выживание. Вот моя подружка на творчество. Да. Вон она читерка. Она в одной читерной программе нашла миллион алмазов. Ну как миллион? Не миллион, конечно. Ну бывает. Она у меня там не подходит. У меня 1.12.1. И у нее то же самое. И у меня то же самое. Это Кэнди Жоффа и перепонки. Булочки, орех, чего не получается, а у нее получается. Скажите, из-за чего? Я пока что буду добавлять. Вниз и вверх, вниз и вверх. Сучка, я буду тебя тратить. Пососи шипучку, потом я буду сзади. Чуп-чуп, чупа-чупс, чуп-чуп, чупа-чупс, чуп-чупс, чупа-чупс, чупи-чупи, чупи-чупа-чупс. Сучка, я буду тебя тратить. Пососи шипучку, потом я буду сзади. Чуп-чупа-чупс, чуп-чуп, чупа-чупс, чуп-чупс, чупи-чупи, чупи-чупа-чупс. Чисто. Делай это. Пососи шипучку, потом я буду сзади. Извините, если я так сильно медлю. Ну, это я впервые играю в Майнкрафт. Я же вам сказал, что я... Хочу брик, хочу тренд, хочу топ, тики-ток. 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 Хочу брик, хочу тренд, хочу топ, тик-ток. Я не знаю, чего именно так. Звук ты просишь тренд. Под популярный бит ты залетаешь тренд. Снимаешь телефон, свой простой ТП. Ой, извини. И поднимаешь штопы, словно Супермен. Раньше был простой, теперь стал звездой. Лайки и просмотр, тику-прикой. Кореша тобой, ходят за тобой. Тики-тики-ток, тики-тики-бой. Мама с папой мной гордятся, я стал человеком. Я популярнее популярных блогеров в инете. Теперь с меня берут пример все маленькие дети. Ведь я сияю ярко даже при хуевом свете. Можно хоть сегодня вред? Хочу брек, хочу тренд, хочу топ, тики-ток. Хочу брек, хочу тренд, хочу топ. Смотрите, еще надо кирочка. Это и раз, два, три. Я смотрю Ярика Лапу. Он там так хорошо выживает, я просто не понимаю. Вот так вот. Он там профессионал просто. Я пытаюсь скачать камеру. Ну, камера наблюдения. А у меня не получается. Это как? Я хочу версию с камерой. Подскажите, что это за версия, чтобы была там камера, видеонаблюдение. Я потом с ней буду, ну, каждый день, наверное, снимать.
сколько я буду снимать про Майнкрафт? Ну, я так вам скажу. Я буду снимать Майнкрафт, ну, примерно 1 раз в день, чуть 2 раза в день. Подскажите мне в комментариях. Вот тут у меня есть скин слева вверху. Я сейчас вам показываю. И вот так вот. Я, наверное... О, железо, железо, железо! Железо, вы это видели? Круто, мне надо. Здесь нет ни души. Мы так любим танцпол и таблетками. Но уже первый уровень есть. Не Я забудь боюсь с под себя тобой. попасть. За глаза назад таблетками. Мы так любим танцпол и таблетками. Мотыльками нас Когда я увидел, сразу думал, что там было не забудь с тобой. За глаза назад малолетками. А за окном магазин, дома, такси, туда-сюда. Во мне несколько новых дней, но в принципе пустота. Ну, короче, я не хочу это все добывать. Сколько у меня? Куда-то меня ведут, прогрев, хип-хоп, и все о любви поют. Ладони лайм соль, в глазах твоих огонь, и я с ума с тобой сошел. И в ритме стробоскопа под действием сиропа. Ищешь камни. Мы так любим танцпол и таблетками. Мотыльками на свет фиолетовый. Не забудь с тобой, это лето мы. За глаза нас зовут малолетками. Мы так любим танцпол и таблетками. Мотыльками на свет фиолетовый. Не забудь с тобой, это лето мы. Всего За добываю. глаза нас зовут малолетками. Я в тебе, как глубокая рана, твоя вечная нирвана. И без алкоголя я пьяна. Как-то странно, что мне скажет мама. Мы до того нам не точно. Все видео Опоздали снимаю. на последний трамвай. Поменяем в паспортах и видно. И гудбай. Мы так любим танцпол и таблетками. Мотыльками на свет Я что даже не фиолетовый. спрашиваю. Не забудь с тобой, это лето мы. За глаза нас зовут малолетками. Вы хотите, чтобы я сюда спустился? Я лично нет. Сейчас, подождите. Мотыльками на свет фиолетовый. Ай, момент. Не, я не на творчество. Вы не думаете, что я на творку буду. Нет. Я творчество никогда не использую. Сейчас, подождите. Нет. Описание. Здесь кнопки. Ну все, сейчас. Могу прыгать, если... Слушайте, там вода есть. Точно, точно, я чуть ли не обосрался. Танцуй, как пчела, танцуй, как вчера, танцуй, как пчела, стой по вечерам. Танцуй, как пчела, танцуй, как вчера, танцуй, как пчела, но стой Шахтер по полез. вечерам. Танцуй, Шахтер как сказал, пчела, шахтер стой полез. по вечерам. Вчера было без меня, как Он если сказал, прошлые он значит вечера. полез. Ой, боже. Танцуй, как пчела, ведь ты после по номерам присуждал по мире. Подожди, где-то здесь. Золото! Танцуй, как пчела. Я боюсь сюда идти. Сходила, ведь ты одна. Танцы не с тем, ну да. Слушайте, может, Танцуй, мне как вот так вчера, вот обстроить? солнце уже садится. Девочка хочет принца, чтобы уединиться. Танцуй, как пчела. Золото, золото! А, надо железно. Пчела, настой по вечерам. Танцуй, как Железо! пчела. Танцуй, как вчера. Извините, если я догору. Пчела, настой по вечерам. впервые Танцуй, играю. как пчела. А фокус есть на Я меня. не знаю, как на это реагировать. Железо уже... Ведет Железо! кого ты морозишь. Ладно, твой друг
Я просто уже тренировался. Уже поделил пополам постель мою в голове у себя. Я боюсь прыгать. Это просыпаться дома у себя. Завтра тебе на душе. Ладно, прыгай. Завтра с утра ты уже не такая, какой ты была. Но это все завтра, сегодня ты птица вольная. Забыв обо всем, танцуй, танцуй как пчела. Танцуй как пчела, танцуй как вчера. Танцуй как пчела, воздух по вечерам. Танцуй как пчела, танцуй как вчера. Танцуй как пчела. Кстати, давайте под этим видео вы наберете 10 тысяч лайков. Я буду сниматься с вебкой. Танцуй как вчера. Может, вы видели мою реакцию на это все? Это капец. Танцуй как пчела. Набираем 10 тысяч. Ну, больше я знаю, что вы не наберете. Больше 10 тысяч вы не наберете. Я знаю на это. А еще, кто знает эти песни? А мы пьяные, счастливые, как будто по 16. Мы закружили станции, лезем целоваться. И нас не понимают, нам нравится смеяться. Болтаем не своем, как будто иностранцы. Вы думали, что в верстаке Как же ты красиво, можно ой, губы И в вкуса инвентаре. мандарина. Ой, дальше будет лучше. Ой, потому что Извиняйте. это наши чувства. Блин, так нельзя тут оставить. Это безумство, опасная эта штучка, взрывная, как шипучка. Блин, я так не Потому что это наши чувства. Любовь, как безумство, опасная эта штучка, взрывная, как шипучка. Так, Ой, я сумасшедший, зачем меня манил? Теперь мы не разлучны, как Вова и Манила. С тобой хоть на край света, а можем здесь Железо. остаться. Нам нечего стесняться, давай поедем зайцем. Раз, два, три, четыре, пять, убегаем мы опять. 6, 7, 8, все, что хочешь, даже можем полетать. Мы такие молодые, хоть карманы и пустые, но нас это и не парит. Мы с тобой ходим парой. Вырастите. Напишите в комментариях. Ой, как же ты красиво, ой, губы вкуса мандарина, ой, и либо дальше видеоблогером, будет лучше, ой, И не называйте меня потому что это наши чувства, любовь, как безумство, опасная эта штучка, взрывная, как шипучка, потому что это наши чувства, любовь, как На безумство, первом месте. опасная эта штучка, Да. взрывная, как шипучка. Ой, как же ты красиво, ой, губы вкуса мандарина, ой, дальше будет лучше, ой, потому что Извините, если я прям так ору. Я просто... Я впервые это все вижу. Слышь, Нет! Нет! У меня оно сгорело! Навожу назад! ты хочешь вместе, ты А, хочешь это жести. тоже железно! Ну Плохие ё-моё! Мы будем Закрой вместе, уже. как в такой красивой голове. Постоянно, блин, Помещается железные. столько Каменные даже не идей. разрушают. Мы не спали ночью, вырубает на ходу, вырубает на ходу, вырубает на ходу. 39 железа! Я не хочу. Это ты, Я не хотел так между сильно нами орать. молния, с Извините, это электрическим мою разрядом радость. 220 вольт. Это ты, это я, между нами молния, с электрическим разрядом. Где железо? Где мои? Как... Так, мне нужны факелы.
Факелы! На базу? Спасибо. Железка мою. Из искр пламя, на сердце камень. Мы знаем сами, что между нами Музыкальную тонкая рекламу слушайте. нить. Не перекусить, это больше не остановить. Мы не спали ночью, вырубает на ходу, вырубает на ходу, бывает на ходу. Если очень хочешь, снова я к тебе приду, снова я к тебе приду, снова. Это ты, это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220 вольт. Это ты, это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220 вольт. Слышь? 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 Я потерялся. Молчит экран, и я бы хотел вместе с ним просто забрать тебя себе и держать здесь секси. Но новый день, и я опять невыносим. И ты уходишь, будто бы я тебя попросил. И я вроде как счастлив, но явно к тебе привязан. На нашей улице сказки, фонари для нас не гаснут. Можешь продолжить нести чушь, легче не станет никому. Так что прыгай ко мне, пока я ловлю. Да ладно, словлю. И пускай капает, капает с неба. Иду мокрый кросса к тебе, где бы я не был. Для остальных я занят, звонки без ответа. Дойти к тебе, дойти к тебе. И пускай капает, капает с неба. Иду мокрый кросса к тебе, где бы я не был. Для остальных я занят, звонки без ответа. Дойти к тебе, дойти к тебе. Не замечай меня, ведь я ухожу, не зови меня назад, ведь там нас больше нет. Я вновь закрыл глаза и закрылся от всех. Так что останешься ли ты, больше не важно мне. Видишь, мокрый насквозь до глубины души. И этот недодождик не сможет потушить. Ну, как вы видели, я потерял свой верстак с печкой. И мне не нужен сон, мне не нужен никто. Хлюпали мокрые кроссы, положим, и я знал, что меня ждет. Ведь нас с тобой Вот, как никого не ждет. чтобы я нашел во второй серии в Майнкрафте. Мне не надо слов. Для других нас нет. Давайте наберем 20 тысяч. Да. Тогда не выйдет видео новое. Если не будет 20 тысяч, то не выйдет новое видео. Меня сейчас железо или золото? Железо! Ой, извините, это золото. Извините, пожалуйста, я перепутал, это золото. А вот и уголь. Золото, золото! О, блин, извините. Ну где мне найти свою? А, боже, нет! Только не это! Я не хочу! Я не хочу! Нет, не надо! Только не
не это! Оставим мечты. Вон горящих огонь Ненавижу! открыл мне ты. Нежный яркий цветок, нетронутый, Ненавижу их! наивная на любовь, солнечная Блин, вся. зачем я кофточку взяла? И любого убить-то я смогу. Нельзя под собой копать, запомните. Будете под собой алмаз копать, не вздумайте под собой именно. Вы можете в лаву упасть. В тех туманных лучах я насквозь и вокруг. Так, сейчас. Только ты ничего не знала обо мне. Малиновый закат. Подскажите, пожалуйста, на каких координатах я в тот раз был? Наивно не Если я пытайся смогу найти, достать то вам плюсик ставлю. Ну, лайк. обо мне. Двери хлопай, беги. Ну, у меня нету инвентаря, ой, верстака. Найдешь себе Алмазы! Алмазы! Вы это видите? Это алмазы! это было зря. И снова в комнате огонь. Запомните эти координаты, запомните под моими ногами, запомните эти координаты. 298, 12, Будет лучше 290 с чем-то. малиновый закат. Стекает по стене. В тех туманных лучах я насквозь и вокруг тебя рассмотрел. Только ты ничего не знала. Помогите, пожалуйста, найти мой верстак. Напишите в комментариях. Вот напишите в комментариях. Кирилл, это находится на координатах там траля-ля. Если ты ничего не знаешь, Ну, вы там напишите, на каких координатах это написано. Боже. Мне еда нужна. Без еды еще что-то. Чеш золото. Я стоял там, перепрыгнул сюда. И вроде что я упал сюда дальше. Ладно, послушайте пока что музыкальную рекламу. в тебе много похоти, красота. Парни погибают до твоего каблука. Но ты словно кошка, сама по себе. Ночью на руках, а по утру закроешь дверь. В тебе много похоти, красота. Парни погибают до твоего каблука. Но ты словно кошка, сама по себе. Ночью на руках, а по утру закроешь дверь. Ты такая, я дякую за яркую красоту. Я так не могу, дай мне просто насладиться полностью тобой. После глупой ночи увезу тебя домой. Верный запах сигарет, я почти уже раздет. Нужно как от этих танцев. Ты души мои касались. Под софитом мокрый глаз, тени повторяют нас. Нужно стянешь ты белье, а хочу за тебя я. Похоти, красота. Парни погибают от твоего каблука. Но ты словно кошка, сама по себе. Ночью на руках, а по утру закроешь дверь. В тебе много похоти, красота. Парни погибают от твоего каблука. Но ты словно кошка, сама по себе. Ночью на руках, а по утру закроешь дверь. Твой аромат закружил, одурманила на кураже. Ты откуда такая, скажи? Где-то глубже дыши, да глубже дыши. Не смотри в мою сторону, не смотри в мою сторону. Будешь во мне порну, потеряешь голову. Позовешь, не пойду, и до слез доведу. Я устрою войну, за собой веду. Похоти, красота. Парни погибают от твоего каблука. Ты словно кошка,
сама по себе. Ночью на руках и по утру закроешь ты. В тебе много похоти и красота. Они погибают от твоего каблука. Но ты словно пушка, сама по себе. Ночью на руках и по утру закроешь дверь. В тебе много похоти и красота. Они погибают от твоего каблука. Но ты словно пушка, сама по себе. Ночью на руках и по утру закроешь дверь. Я все-таки нашел это. Дай мне свинятину. Блин. Извините. Дальше это крафтится далее. Я моя кола, королева танцпола, виски кола, королева танцпола, виски кола, королева танцпола, виски Извините, королева. вы видите, что творится? Залипаю на тебя, который день уже подряд. Меня пацаны мои давно начали терять. Я зову тебя в кино, но тебе все равно. В твоих розовых очках видно только облака. Тебе на всех наплевать, и поэтому одна. Я не буду мешать. Зацепила ты меня зацепила ты. В этом мире красоты не хватает простоты. Меня зацепила ты, меня зацепила ты. Зацепила ты меня зацепила ты. Я сижу, курю один, не спасает никотин. Не забудь и не вспоминай, просто забудь и не вспоминай. Зацепила ты меня зацепила ты. Я сижу, курю один, не спасает никотин. Не забудь и не вспоминай, просто забудь и не вспоминай. В этом море темноты помогаешь только ты. Мне понять, что впереди еще множество причин оставаться на плаву, но я больше не могу. Слышишь, я не подведу. Ведь зацепила ты меня зацепила ты. В этом мире красоты не хватает простоты. Меня зацепила ты, меня зацепила ты. Зацепила ты меня зацепила ты. Я сижу, курю один, не спасает никотин. Не забудь и не вспоминай. Не, мне это мешает. Меня зацепила ты. Я сижу, курю один, не спасает никотин. Не забудь и не вспоминай, просто забудь и не вспоминай. Самый страшный, я так говорю. Я просто хочу кушать. Теперь я не хочу. Пошлите за алмазами. Не, я алмазы сейчас не смогу добыть. У меня очень сильный. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Давай прекратим доделать, уже нам с тобой тут не нравится. Давай залетим тебе в дом, перевернем, все вернем. Крики, истерики, ревность оставь на потом. Ну чё ты меня снова бесишь? Ну чё ты с вопросами лезешь? Где я? С кем я? Буду уже
Я когда буду уже снимать видео, я Что номер твой дал? Сколько ссориться можно, с жена? вами Твой приветствую. характер, это война. Аня,